몇 년 전에 그 서울에서 어느 그 기독교 관련된 그 신문사에서 서울에 살고 있는 기독교인을 상대로 앙케이트 조사를 했었어요. Вот несколько лет назад в Сеуле, значит, провели исследование среди христиан. 그 내용이 뭐냐면 당신들은 혹시 점집을 가본 적 있는가 이런 이제 성도들한테 해본 거예요. А содержанием этого исследования было то, что начали спрашивать у христиан, было ли в вашей жизни, что вы ходили к гадалке. 그랬는데 몇 프로가 나왔냐? 30%의 사람들이 교회를 다니면서도 점집을 찾아간다 이렇게 나온 거예요. И вот какая была статистика, то что 30% христиан, которые посещали церковь, все раньше ходили к гадалкам. 자, 이게 뭘 얘기하는 걸까요? А о чем это говорится? 인생에 대한 답을 복음을 통해서 찾지 못했다라는 말이 되는 거죠. Это значит, что через благую весть не могли найти ответ в своей жизни. 결국은 두 가지가 이제 잘 안 된 거예요. 하나는 복음을 잘 모른다는 것과 또 하나는 하나님의 말씀에 대해서 신뢰하지 못한다, 믿음이 없다 이런 말이 되겠죠. А это происходило по двум причинам. Почему? Потому что не знают благую весть или не имеют веры в Божье Слово. Вот одно из двух. 참 이런 경우가 뭐 비단 서울뿐이겠습니까? 뭐 전국적으로 앙케이트 조사한다면 상당히 높은 수가 나올 거라고 저는 보여져요. Ну, я думаю, что это не только в Сеуле такое происходит, но если по всему миру провести такой опрос, наверное, будет большой процент таких людей, обращающихся к гадалкам. 그래서 성도들만 앙케이트 조사를 할 게 아니라 목회자를 하면 또 어떨까 이런 생각도 나오더라고요. И я думаю, вот среди верующих этот опрос был, а не будет ли проводиться такой опрос среди пасторов? 그러니까 어떤 무속인이 그런 말 했대잖아요. 목사님이 찾아왔는데 자기한테 왔는데 개척을 어디다 하면 좋겠는지 그걸 물었다는 거예요. Даже я слышал такое, что вот одна гадалка рассказывала, пастор приходил к ней и спрашивал, а в каком месте лучше мне основать свою церковь? 전에 제가 어디서 들은 얘기인데 어느 목사님이 자녀가 가출을 했는데 무속인을 찾아가서 자기 자녀가 어디 있는지 그거 물어봤는데 무속인이 가르쳐줬는데 갔더니 있더래요. 그래서 찾았대요. 그래가지고 이 목사님이 그 무속인의 아주 팬이 됐다 이런 얘기들 제가 들은 적이 있어요. И также я слышал еще такое, что один пастор, он, в общем, не мог найти своего ребенка, потерял его и пошел к гадалке, и гадалка сказала, идите на то место, там будет ваш ребенок. Он пошел туда и действительно нашел своего ребенка. И вот с тех пор говорят, что этот пастор, он встал на сторону этой гадалки. 성경에는 인생 모든 문제의 답이 다 돼 있습니다. Только в Библии есть ответы на все проблемы жизни. 자, 한번 디모데 후서 3장 15절로 17절 한번 우리가 읽어볼까요? Давайте посмотрим 2 Тимофею 3, 15, 17. 자, 한번 찾아봅시다. 디모데 후서 3장 15절로 17절입니다. 2 Тимофею 3, 15, 17. Давайте посмотрим. 자, 이거는 이제 바울이 디모데에게 보낸 그 성경의 내용이죠. 한번 읽어봅시다. Это содержание, которое Павел отправил Тимофею. Вместе давайте прочитаем. 자, 우리 다 한 목소리로 또 어려서부터 성경을 알았나니 성경은 등이 너로 하여금 그리스도 예수 안에 있는 믿음으로 말미암아 구원에 이르는 지혜가 있게 하느니라. 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하기에 유익하니 이는 하나님의 사람으로 온전하게 하며 모든 선한 일을 행한 능력을 갖추게 하려 함이라. 아멘. 자, 하나님의 말씀은요 5가지의 중요한 특징이 있다고 이렇게 말씀하고 있어요. В этом слове говорится, что в Божьем Слове, в Писании есть 5 особенностей. 첫째는 뭐냐면 우리로 하여금 구원에 이르는 지혜가 그 안에 다 있다 이 말이에요. Первое, здесь говорится, что Писания могут умудрить нас во спасение. 그리고 두 번째는 교훈과 책망으로 우리를 바르게 한다 이렇게 나와요.
А второе говорится, что Писание полезно для научения, для обличения. 그리고 세 번째는 우리를 의로 교육한다. 이렇게 나옵니다. А дальше говорится, что Писание полезно для наставления в праведности. 자, 그리고 네 번째가 뭐냐면 하나님의 사람으로 온전하게 한다. 이렇게 나와요. А четвертое говорится, что будет совершен Божий человек. 다섯 번째는 모든 선한 일을 행할 능력을 갖추게 한다. 이렇게 나와요. И пятое, ко всякому доброму делу приготовлен. 자, 한마디로 말하면 성경의 말씀은 인생 모든 문제의 답이 된다. 이런 말이에요. Одним словом, здесь говорится о том, что только в Библии, только в Писании есть ответы жизни. 그리고 성경에는요, 마지막 때가 어떻게 될 건가? 이런 내용도 있습니다. А также в Библии говорится о том, что произойдет в последние времена. 그래서 성경에는 그 이유, 그 내용과 그 답이 기록되어 있어요. А в Библии только описана причина, проблема и решение этой проблемы. 자, 오늘 뭐라고 얘기하냐면요. 그 13장 2절에 보니까 예수님께서 이르시되 네가 이 큰 건물들을 보느냐 돌 하나도 돌 위에 남지 않고 다 무너뜨리리라. 예루살렘 성전이 무너질 것을 예언한 거예요. А во втором стихе сегодня говорится, Иисус сказал ему в ответ: «Видишь все великие здания, все, что будет разрушено, так что не останется здесь камня на камне». Здесь говорится о Иерусалимского храма. 예수님께서 이 예언의 말씀을 하시고 나서 불과 30년이 안 돼서요. 실제로 한 30년 좀 지났겠구나. 예루살렘 성전은 완전히 파괴돼 버려요. А после того, как сказал эти слова Иисус, после этого пророчества, спустя 30 лет, этот храм Иерусалимский действительно был полностью разрушен. 그리고 그 위에 모스크가 만들어져요. 그 모스크 이름이 아라크 사원이라고 해서 아라크 사원이라는 거대한 황금돔 사원이 거기에 모스크가 만들어졌어요. И получается, вот на месте, где был разрушен этот храм, была поставлена большая мусульманская церковь, которая называлась Аллах. 1945년에 이스라엘이 그 땅을 회복합니다. 그래서 그곳에 나라를 세워요. 그리고 그 예루살렘 성전을 재건하려고 몸부림을 쳤어요. В 1945 году Израиль стал как государство, и вот он прилагал все усилия для того, чтобы восстановить этот храм. 근데 지금까지 복원을 못 하고 있습니다. Но до сих пор они не смогли этого сделать. 이번에 그 하마스가 이스라엘 그 가자지구에서 이렇게 나와가지고 사람들을 막 많이 죽였잖아요. 그 작전 이름이 뭔지 아세요? А в этот раз передавали по новостям, что организация Хамас в Израиле совершала какие-то операции, и погибло очень много людей. А знаете, что было перед этим? 그 작전 이름이 아라크 홍수입니다. Это был потоп. 왜 그러냐? 이스라엘을 경고하는 거예요. 너희들 저 사원 없애고 예루살렘 성전 복원하려고 하지 마. 우린 저거를 위해서 생을 걸고 우리는 지킬 거야. 안 됩니다. 이게 전 세계 모슬렘들이 아라크 사원을 다 쳐다보고 있거든요. 복원을 못 하고 있어요. То есть получается, что вот израильтяне, они сказали, что надо будет на этом месте опять восстановить Иерусалимский храм. Поэтому мусульмане всего мира начали противиться, поэтому они не смогли восстановить этот храм. 예수님이 예언을 할 때 다 무너진 다음에 나중에는 복원되리라 이렇게 예언을 했으면 복원됐을 거예요. 근데 복원된다는 예언이 없어요. 그냥 다 무너질 것이다 그랬는데 그날 이후로 지금까지 계속 무너진 상태에 있는 거예요. 복원 안 됩니다. Конечно бы, если бы Иисус в своем пророчестве сказал, что этот храм разрушится и потом будет восстановлен, этот храм бы восстановился. Но в Библии и в его пророчестве не было таких слов. Поэтому до сегодняшнего дня этот храм не восстановился. 그래서 성경에 보면 하나님의 말씀은 1.1획도 착오 없이 다 성취된다 이렇게 되어 있어요. А в Библии говорится, что Слово Божие исполнится все до одной черты, до одной иоты. 그래서 말씀을 바르게 깨달으면요. 인생의 모든 길을 알 수가 있어요. И поэтому, когда мы будем правильно понимать Божье Слово, Божье Писание,
тогда мы увидим все пути нашей жизни. 말씀을 바르게 깨달으면 인생을 절대로 실패하지 않는 길을 알 수가 있다라는 거예요. И когда мы будем понимать Библию, все Писание, тогда мы увидим путь, по которому мы никогда не придем к поражению. 오늘 본문은 특별히 성전에 관한 예언의 말씀입니다. В ключевых стихах на сегодня говорится о пророчестве разрушения храма. 오늘 3절에 보는 게 예수께서 감람산에서 성전을 마주 대하여 앉으셨을 때에 그러니까 성전을 바라보면서 하신 말씀이에요. 3 стих. Сидел на горе Илионской против храма. Это значит, что он произнес эти слова, смотря на этот храм. 이제 성전이 타락하면 전 세계에 재앙이 몰려올 것이다. 이 말씀을 하신 거예요. То есть, что он сказал, что если храм грехопадет, тогда тьма покроет все народы. 지금 전 세계는 재앙으로 지금 몰아치고 있는 겁니다. 예수님의 말씀 그대로 되는 거예요, 지금. Сейчас весь мир находится в бедствиях. Все происходит по слову Иисуса. 성경에 보면 성전에 대한 내용, 그 성전에 대한 경고가 몇 단계 이렇게 쭉 설명되어 있어요. В Библии, если прочитаете, в нескольких местах говорится о содержании относительно храма и о предостережении. 예루살렘 성전은 3번에 걸쳐서 건축이 됐습니다. Вот Иерусалимский храм, он строился, разрушался вот 3 раза. 첫 번째는 다윗이 성전 준비를 했고 그의 아들인 솔로몬이 완공한 성전이야. 그래서 그걸 솔로몬 성전이다 이렇게 얘기하는 겁니다. Первый храм, значит, это когда Давид все приготовил для строительства храма, а его сын Соломон построил этот храм. Поэтому первый храм называли храмом Соломона. 다윗이 성전을 준비하고 솔로몬이 성전을 건축한 그때만 해도 성전은 하나님의 뜻을 잘 제대로 인도받는 성전이 그때가 가장 황금기였어요. 이스라엘에 가장 축복된 때였습니다. Вот, значит, когда Давид все приготовил, а его сын Соломон построил этот храм, так этот храм для него было самое лучшее время. Почему? Потому что они получали благословение, потому что знали, в чем заключалась Божья воля. 그러나 그 다음에 이 성전이 완전히 타락하면서 이스라엘은 엄청난 재앙으로 몰아들어갑니다. Но после этого этот храм полностью грехопал и ввергнул Израиль в большие бедствия. 이스라엘은 분단되고요. BC 600년경에 바벨론에 의해서 이 성전은 완전히 파괴돼 버려요. В 600 году до рождения Христа из-за Вавилона этот первый храм Соломона был полностью разрушен. 그 이스라엘 백성이 또 다 바벨론으로 포로로 끌려가게 되는 일도 일어납니다. И что произошло? Израильский народ весь был уведен в плен Вавилона. 자, 끌려갔던 이스라엘 백성들이 거기 가서 비로소 이제 회개를 하고 통곡하며 우리가 무엇을 잘못했는지를 알고 이제 그들이 영적인 회복이 시작됩니다. Когда они были уведены в плен Вавилона, там они каялись, плакали, спрашивали, в чем они согрешили. С того времени они начали опять восстанавливаться. 그때 대표적인 인물이 두 사람이 나오는데 하나는 느헤미야고 또 하나는 수룹바벨이라는 사람이에요. И тогда были две представительные личности, которые появились. Это Неемия и Зарававель. 자, 이들이 다시 돌아와서 재건한 것이 바로 수룹바벨이라는 사람을 중심으로 재건했다고 해서 그 이름을 수룹바벨 성전이라고 하는 두 번째 성전이 재건됩니다. Под предводительством этих двух людей начался возврат израильтян в свою страну, и потом сосредоточенно на Зарававеле был поставлен второй храм, который назывался храмом Зарававеля. 근데 이 성전도 얼마 있지 않아서 또 타락을 하는 거예요. Но не прошло много времени, этот храм опять грехопал. 이 성전은 완전히 이제 권력, 거기에 어떤 힘을 얻는 그 출세의 수단과 도구로 이 성전이 완전히 타락해 버립니다. То есть что произошло? Этот храм до такой степени грехопал, что начали применять этот храм как метод, как орудие для достижения власти, силы,
какого-то развития. 그러니까 뭐 제사장 직분, 뭐 사두개인들 이런 직위들이 다 이 성전을 중심으로 만들어지는 권력층들이에요. 그러면서 이스라엘은 암흑기로 들어갑니다. Это получается, вот священники, саддукеи, они начали храм применять как метод для достижения власти. 우리가 잘 알고 있듯이 알렉산더 대왕 이후에 이스라엘은 완전히 쪼개지고 말아요. И мы с вами хорошо знаем, что после царя Александра произошло полное разрушение. 역사에 보면 다니엘의 그 예언대로요. 성전 안에 가증한 것들이 세워지고 막 그런 거. 그 안에 이제 막 우상 신전이 돼요. 성전이 이렇게 타락해 버립니다. 그러면서 로마가 이스라엘을 점령해 버리는 거예요. И вот в Библии также говорится, что в Израиле в храме будут совершать разные мерзости. И поэтому в результате Рим завоевал Израиль. 이때 로마의 그 권력을 등에 업고 나타난 사람이 헤롯이라는 가문이에요. А кто способствовал этому? Это семья царя Ирода. 헤롯은 자기의 권력을 강화시키기 위해서 수르바벨 성전을 다 없앤 다음에 거기다 헤롯 성전을 거대하게 다시 또 짓습니다. А вот, значит, вот царь Ирод для того, чтобы укрепить свою власть, он полностью разрушил храм Зарававел для того, чтобы на этом месте воздвигнуть свой храм. 헤롯 성전의 건축이 거의 90%쯤 됐을 때가 오늘 본문의 기록 내용이에요. Сегодня вот в ключевых стихах говорится, что это было время, когда храм Ирода почти на 90% был восстановлен. 헤롯은 건축의 천재였습니다. 그래서 흰 대리석으로 거대하게 성전을 만들고 있었어요. А вот, значит, царь Ирод, он был знатоком в строительстве, и поэтому он очень великий такой большой храм построил из белого камня. 마태복음에 보면 제자들이 그 건물을 보고서 감동을 합니다. 와, 어떻게 저렇게 인간이 저렇게 멋있는 건물을 지을 수 있습니까? 감동하는 장면이 나와요. 그때 예수님이 말하잖아요. 저 성전은 돌 위에 돌 하나 남지 않고 다 무너질 것이다. 이렇게 얘기했어요. В 16 главе от Матфея ученики, когда увидели этот храм, они начали удивляться, как это силой человека можно было построить такой великий храм. А Иисус сказал, что не останется камня на камне, все разрушится. 왜냐? 성전 건축의 목적 자체가 정치적 동기였고 그것 때문에 그 부패의 온상이 돼버렸어요. Почему? Потому что в относительно этого храма были только политические мотивы, и вот этот храм, он стал очагом коррупции, продажности. 성전이 부패하고 타락할 때 포로로 끌려가고 그리고 적군이 침략하고 그래. 이 로마 때는 어떻게 됐냐? 성전이 타락하니까 영원히 디아스포라 다 흩어져 버리는 2000년 동안을 나라 잃고 살게끔 만들어 버렸어요. И получается, когда вот храм грехопал, когда были взяты все в плен, или их враги захватывали, и в конце концов оказались в колонии Рима. И когда оказались в колонии Рима, что произошло? Израильский народ на 2000 лет рассеялся по всему миру, он стал как диаспора. 그러니까 교회가 제대로 하나님의 뜻을 감당할 때는요. 그야말로 가장 강력한 나라가 되고 가장 하나님이 모든 것을 회복시키는 응답의 자리가 되지만 타락하면 모든 재앙의 온상이 되어버리는 거예요. Это значит, что когда храм восстанавливал Божью волю, тогда Бог давал все благословения, все ответы. Бог все восстанавливал, ставил их на место ответов и благословений. А когда они не держались за Божью волю, то происходили, наоборот, противоположные дела. 교회가 타락하면 세상의 어둠이 덮쳐버립니다. Если церковь грехопадет, тогда тьма покроет весь мир. 교회가 회복되면 개인도 가정도 국가도 살아납니다. А когда церковь восстановится, тогда каждый человек в отдельности, вся страна, все общество исцелится. 전 유럽의 문제, 전 세계 문제는 교회의 타락과 직결된 겁니다. А почему в Европе, во всем мире сейчас появляются проблемы? Все это имеет связь с церковью. 지금 전 세계는요 완전히 폭력과 마약 중독과 난리도 아닙니다. 다 지금 병 들어가고 있는 거예요.
교회의 역할이 무너지면서 온 결과들이에요. Сейчас весь мир находится в преступлениях, в зависимости от наркотиков, зацикленности от чего-то. Почему? Потому что церковь грехопала. 마태복음 16장 14절에 보면은 교회가 어떤 문제를 갖고 있는지를 잘 보여주고 있는 얘기입니다. В Матфея 16:14 вы можете здесь увидеть, в каком образе, в каком состоянии сейчас находится церковь. 예수님을 믿는다고 하는데 다 지 소견대로 자기 생각대로 믿어버리면 정말 하나님이 원하는 그 복음의 핵심을 놓쳐버리면 교회는 완벽하게 타락해버리는 거예요. Вот в церквях верующие говорят, что они верят в Бога, но на самом деле поступают только по своему желанию, так как им нравится, как считают справедливым, и потому что они поступают так, поэтому церковь идет к грехопадению. 가이사라 빌리포 지방에 왔을 때 예수님이 사람들이 나를 어떻게 알고 있는지를 물어봅니다. 그랬더니 세례 요한 같다, 엘리야 같다, 에레미야 같다, 선지자 중에 하나 같다 이렇게 대답을 하는 거예요. Когда Иисус пришел в Кесарию Филиппову, Он спросил учеников, за кого люди меня почитают. Они сказали, что за Иоанна Крестителя, за Илию, Иеремию или за одного из пророков. 이거는 개인의 신앙의 색깔도 되지만 교회의 모습도 되는 거거든요. Здесь, конечно, можно увидеть цвет веры каждого человека в отдельности, но здесь также говорится об образе церкви в целом. 세례 요한 같은 교회는 뭐냐? 사회 운동하는 거예요. 정의 구현. 이렇게 되어 가면 교회는 사실은 옳은 일을 하는 것 같으나 타락한 겁니다. Церковь, подобная Иоанну Крестителю, это какая церковь? Это церковь, которая ведет общественное движение. Казалось бы, что эта церковь делает правильные дела, но на самом деле такая церковь идет к грехопадению. 엘리야 같은 교회라는 얘기는 은사 중심 신비 운동을 하는 거죠. 그 교회에 그런 것들이 있잖아요. 그러나 이거는 교회의 본질은 아닙니다. Церковь, подобная Илии, это церковь, где ведется движение даров Святого Духа, мистическое движение. Конечно, такое в церкви бывает, но это не является основной сутью церкви. 에레미야 같은 교회라는 것은요. 구제하고 박해하고 어려운 사람 돕고 하는 거거든요. 이런 교회가 좋은 일을 하는 겁니다. 그러나 교회의 본질은 아닌 거예요. 타락한 교회가 돼버리는 거예요. Церковь, подобная Иеремии, это церковь, где оказывается материальная помощь людям, где ведется движение филантропизма. Все это хорошие дела, но это не является основной сутью, основной сущностью церкви. Из-за этого церковь идет только к грехопадению. 세상 사람들은 에레미야 같은 교회를 좋아합니다. 그래서 교회가 뭐 어려운 사람 국수 끓여주고 뭐 어려운 사람 도와주고 그러면 박수치고 잘한다고 그래. 그러나 교회의 본질에서는 이탈한 교회예요. Вот все люди этого мира очень уважают, очень любят церкви, которые подобны Иеремии. Почему? Потому что они помогают людям, оказывают какую-то материальную помощь. Поэтому мирские люди хлопают в ладоши таким людям, приветствуют их. Но это не является сущностью. Такая церковь идет к грехопадению. 선지자 중에 하나 같은 교회는 말씀만 전달하는 교회입니다. 복음이 중요한 게 아니에요. 그냥 하나님 말씀 그냥 이렇게 알려주는 거예요. 그냥. 이런 교회도 굉장히 많습니다. Церковь, подобная одному из пророков, это церковь, в которой передается слово. В такой церкви не передается благая весть. И поэтому люди, они не знают благую весть. 이렇게 되면 교회는 사람들에게 미혹당하는 거예요. Именно по этой причине все церкви ненавидны людьми этого мира. 오늘 본문에 오전에 나오잖아요. 너희가 사람의 미혹을 받지 않도록 조심하라. 미혹을 안 당할 수가 없어요. 왜냐하면 교회의 본질이 이탈돼 버리면 누가 이런 말하고 저런 말하면 그게 다 좋아 보여가지고 그걸로 다 끌려가는 거예요. В этом ключевых стихах говорится, берегитесь, чтобы вас не польстили. А почему говорится об этом? Потому что они же говорят об очень хороших словах, поэтому люди поддаются их влиянию. 저번에 어떤 사람이 신천지를 막 얘기하더라고요. 그래서 어떻게 그 신천지를 가게 됐습니까? 했더니 자기 교회를 다니는데 교회 다니는데 실망을 했는데 신천지 사람 만났는데 너무 감동해서 반인데 그 내용이 뭐냐 했더니 신천지 사람들이 좋은 일을 많이 한대요. 그래서 가는 겁니다. 그게 미혹당하는 거예요. 좋은 일을 하니까
복음과는 아무 상관없어요. 이게 미혹당하는 겁니다. А вот однажды я встречался с одним человеком, он прихожанином был организации в «Небо, новая земля». Я спросил, как так получилось, что он туда попал. Раньше он ходил в церковь, но там он, значит, разочаровался, и потом он встретился с людьми из этой организации, и они говорили такие хорошие слова, и прельстили его, и он поддался под их влияние, и он начал ходить в эту церковь. А почему? Потому что они делали много хороших дел. 미혹이라는 말은 나쁜 거로 미혹당하는 사람은 없어요. 좋은 것에 미혹당하는 거지. А когда люди прельщаются, они не прельщаются через что-то плохое, только через хорошее. 야, 나 저 사람 막 나쁜 소리 해가지고 뭐 거짓말 해가지고 잘 무너뜨릴 텐데 너 나하고 같이 편들래? 이렇게 해서 미혹당하는 사람 누가 있어요? 좋은 일 한다고 할 때 사람들은 거기에 끌려가는 거예요. 이게 미혹이라는 거예요. А когда вот люди хотят на кого-то оказать влияние, кого-то прельщают, они же не говорят, ой, вот он такой хороший, ой, он такой плохой, если ты пойдешь с ним, будет все плохо. Не так же прельщают, а прельщают какими-то хорошими словами. 고린도후서 11장 14절로 15절을 한번 보겠습니다. Давайте посмотрим 1 Коринфянам. 여기 보니까 사단의 그 특징을 얘기하는데 이렇게 나와요. 사단도 자기를 광명한 천사처럼 가장한다. 이렇게 나와요. А здесь говорится про сатану, говорится, что сатана приходит в образе ангела. 또 뭐라고 하냐면 사단은 15절입니다. 자기를 의의 일꾼처럼 가장한다. 이렇게 나와요. И говорится, что вот сатана, он приходит как работник праведности. 이래서 미혹당하는 거예요. Поэтому люди искушаются. 난 교회 다니다 저기 시험 들었다는 사람도 보면 복음이 힘이해서 시험 들었다. 이게 못 다니겠다. 이런 사람이 없어요. 대부분이 인간적인 거에 상처받아가지고 그게 사실은 말이 그렇지 미혹당한 겁니다. Но обычно, когда вот в церкви встречаешься с людьми, нельзя сказать, что они слабы в благовестии, и поэтому уходят из церкви. Но многие прельщаются из-за такого, вот и поэтому уходят из церкви. 유럽 교회는 사실은 다 미혹당한 거예요. 미국 교회도 다 미혹당했고 그래서 저렇게 무너진 거예요, 사실은. В Европе церкви все прельстились, поэтому пришли к падению. 그래서 사도행전 11장 1절로 3절처럼요. 율법과 복음을 구분 못합니다. Деяние 11.1.3 это происходит из-за того, что не могут отличить благую весть от религии. 그리고 고린전서 1장 10절로 12절처럼요. 아볼로파, 게바파, 그리스도파, 바울파 이러면서 파벌로 나눠져서 싸우게 되는 거예요. И в церквях люди делятся на Павловых, Аполлосовых, Кифининых, и поэтому происходит распри. 디모데전서 4장 1절로 5절에 있는 것처럼요. 귀신의 가르침을 따라 혼인을 금하고 음식을 금하는 금욕주의 이런 식으로 사람들은 그게 매력적이어서 빠져간다는 거예요. 1 Тимофея 4.1.5. Из-за бесовских учений, запрещающих вступать в брак и употреблять в пищу то, что Бог сотворил. Вот люди, они прельщаются этим, и поэтому уходят из церкви. 여러분 금욕주의는요. 귀신의 가르침입니다. Аскетизм, знаете, это учение бесовское. 신앙생활 잘하려면 결혼하지 마. 신앙생활 잘하면 뭐 먹지도 마. 뭐 이런 거죠. 그게 다 그 귀신의 가르침이라고 하는 게 그게 뭐냐면 성경적인 게 아닌 거예요. В аскетизме говорят, что ради верующей жизни не вступай в брак, не ешь там что-то. А вот люди, они как бы им это прельщает, и поэтому они все поддаются влиянию этих бесовских учений. 갈라디아 4장 10절로 11절에 보니까 날, 달, 절기, 해를 섬기라고 유혹한다는 거예요. 여기에 사람들은 빠져들어가는 거예요. Галатам 4, 10, 11. Наблюдайте дни, месяцы, времена и годы. Вот через это люди обольщаются, прельщаются. 하나님의 교회 사람들 보니까 안식일 지켜야 된대요. 유월절 지켜야 된대요. 또 안식교 사람들은 안식일 지켜야 된대요. 이 절기를 강조하고 그러는 거예요. 전부 다 이것은 신앙을 미혹하는 얘기들입니다. Посмотреть, если на верующих, то многие говорят, что надо соблюдать субботу, надо соблюдать Пасху или день покоя. Но если внимательно посмотреть, то все эти люди, они просто прельщаются обманом бесов.
교회의 사명이 뭘까요? А в чем заключается призвание церкви? 오늘 10절을 한번 읽어보겠습니다. 10 стих. 또 복음이 먼저 만국에게 전파되어야 할 것이니라. И 아멘. во всех народах прежде должно быть проповедано Евангелие. Аминь. 여러분, 교회의 첫 번째 사명이 뭐냐? 복음을 증거하는 거예요. А первое призвание церкви – это проповедование Евангелия. 예수가 그리스도다. 예수만 그리스도다. 예수는 그리스도라를 증거하는 것이 교회의 사명이에요. Иисус есть Христос, только Иисус есть Христос. Свидетельство Евангелия Христа – это призвание церкви. 왜냐하면 이게 아니고서는 이 땅의 재앙을 막을 수 있는 방법이 없기 때문에 그렇습니다. Потому что если не проповедование Евангелия, тогда невозможно будет остановить бедствие этой эпохи. 사도행전 4장 12절에 베드로가 이렇게 얘기합니다. Деяние 4:12. 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 천하 인간에게 다른 이름을 그리스도 외에 다른 이름을 우리에게 주신 적이 없음이니라. Петр сказал, ибо нет другого имени под небом данного человеком, которым надлежало бы нам спастись. 예루살렘 교회는 사도행전 5장 42절에서 이렇게 외칩니다. 성전에 있든지 집에 있든지 예수는 그리스도라고 가르치기와 전도하기를 그치지 아니했느니라. Деяние 5:42, Иерусалимская церковь. Всякий день в храме и по домам не переставали учить и благовествовать об Иисусе Христе. 그래서 교회는 세 가지의 문제를 해결하는 것이에요. Поэтому только в церкви можно решить 3 проблемы. 근본 문제를 해결하는 것이에요. 하나님 떠난 창세기 3장의 근본 문제를 해결하는 것이 교회입니다. Только в церкви можно решить эти проблемы. 두 번째, 영적 문제를 해결하는 것이 교회예요. Только в церкви можно решить духовную проблему. 사람들은 점술, 무속, 우상 여기에 빠져 있어요. 그리고 자신의 영적 문제, 정신 문제 계속 옵니다. 이걸 해결하는 것이 교회입니다. Люди постоянно поклоняются идолам, бесам, зациклены на чем-то. И только эти духовные, душевные проблемы может решить церковь. 교회는 공중권세 잡은 자를 해결하는 것입니다. Церковь решает проблему сатаны, которые господствуют в воздухе. 그래서 교회가 이 사명과 이 본질을 회복하면 이 시대의 저주, 재앙을 막을 수가 있다라는 거예요. И поэтому, когда церковь остановит свое призвание и сущность, тогда сможет остановить бедствие этой эпохи. 교회가 복음을 놓치고 오직 복음을 놓치면 어떻게 되느냐? 이 땅의 저주, 재앙, 어둠, 흑암은 완전히 세상을 덮치게 돼버리는 거예요. А если церковь упустит благую весть, упустит сущность благой вести, тогда проклятие, бедствия, грехи, преступления покроют этот мир. 개인이 아무리 잘 살려고 하고 아무리 신앙적으로 살려고 몸부림쳐도 교회가 무너지면 그 개인의 삶도 같이 무너져 버립니다. Как бы ни старался каждый человек в отдельности прилагать усилия, хорошо жить, достигать успеха, если церковь грехопадет, тогда все грехопадет. 왜 중세 시대에 그렇게 많은 교회들이 전쟁을 하고 십자군 전쟁 1차, 2차, 3차 계속했잖아요. 그리고 마녀 사냥부터 별의별 이상한 짓을 다 한 건 뭐냐? 교회가 타락했기 때문에 그런 겁니다. Также в Средневековье вы знаете, что были крестовые походы, были еще какие-то события. А почему все это происходило? Потому что церковь грехопала. 그래서 중세 시대에 그 어마어마한 교회들을 건물은 엄청나게 지어놨는데 세상은 재앙이었어요. В Средневековье были поставлены большие, великие церковные здания, но мир находился в бедствиях. 터키에 있는 콘스탄티노플에 가면 거대한 소피아 성전이라고 어마어마하게 큰 세계적인 무슨 유산이 있는데 그게요 거기에 거대하게 서 있는데 그게 모스크가 된 거예요. 모스크가 지금은. А также Константин он поставил огромный храм София, который назывался, но этот храм он полностью грехопал, и на этом месте сейчас также стоит мечеть. 베드로 성당을 가봤어요. 앞에서 문 열고 닫더니 저 끝에 재단에 있는 데까지요 사람이 요만하게 보여요. 얼마나 그게 큰지. 그게요 전 세계 흑암을 불러오는 현장일 뿐입니다.
Также я посещал храм Петра, и вот от двери до самого алтаря там такое большое расстояние, что человека почти не видно. Настолько великая, огромная эта церковь. Но также эта церковь грехопала. 교회를 회복시키지 않으면 공중권세 잡은 자로부터 해방될 수가 없어요. А если церковь не восстановится, тогда церковь не сможет освободиться от власти того, который господствует в воздухе. 복음으로 회복된 하나님의 교회는 절대로 무너지지 않습니다. А церковь, которая восстановлена благой вестью, никогда не придет к падению. 마태복음 16장 17절로 19절에 보니까 이 복음 위에 세워진 교회는 음부의 권세가 이기지 못한다 이렇게 말하고 있어요. Матфея 16, 17, 19 говорит, что церковь, которая построена на 7 камней, не преодолеет врата ада. 음부의 권세가 이기지 못하는 교회의 축복 속에 들어가 있어야 할 줄로 믿습니다. Врата ада не одолеют такие церковь. Я желаю, чтобы вы вошли в это благословение. 고린도후서 10장 4절 5절에 보면 세상의 그 어떠한 견고한 진도 이 복음의 교회만이 깰 수 있다라고 말하고 있어요. А 2 Коринфянам 10, 4, 5 говорится, что только церковь, которая восстановила благую весть, может разрушить все твердыни. 교회는 그 주인이 그리스도입니다. Хозяин церкви – это Христос. 그래서 어떠한 이론, 사상, 주장도 교회는 무너뜨리지 못해요. Поэтому никакие теории, идеологии, убеждения не могут привести церковь к падению. 정확한 복음 위에 세워진 교회는 유대교가 무너뜨리려고 못 무너뜨렸어요. 모슬렘이 무너뜨리려고 못 무너뜨렸어요. 공산주의가 무너뜨려도 무너지지 않습니다. 정확한 복음 위에 있는 교회는 절대로 무너지지 않는다. Иудейские теории, мусульманские убеждения, идеологии коммунизма не смогли привести церковь, которая имела точную благую весть, к падению. 왜냐하면 에베소서 1장 22절로 23절에 이렇게 말씀하고 있어요. 만물을 복종시키는 그리스도가 교회의 머리가 되신다. А почему? Потому что к Ефесянам 1, 22, 23 говорится, что главой церкви является Христос, которому подчиняется все сущее. 그래서 우리는 교회 간에서 정확히 이해를 해야 됩니다. А поэтому мы должны понимать, в чем заключается церковь. 우리 성도님들은 아예 머릿속에 이게 각인돼야 돼요. 교회가 뭐냐? 그러면 5가지로 해석할 수 있어야 돼요. А потом все верующие должны запечатлеть в себе, что такое церковь. 자, 나를 따라 한번 봅시다. 구원받은 내가 교회다. Давайте все вместе с вами провозгласим: «Я спасен, есть церковь». 뭐가 교회라고요? 구원받은 내가 Кто 교회. церковь? 그래서 음부의 권세가 나를 못 이긴다라는 거예요. Я, который получил спасение, являюсь церковью, поэтому врата ада не одолеют меня. 두 번째는 구원받은 성도의 모임이 교회다. А второе, собрание этих верующих есть церковь. 자, 따라합시다. 구원받은 성도의 모임이 교회다. Давайте провозгласим: собрание верующих – это церковь. 자, 여러분이 구원받은 성도끼리 모여 있다면 그 모임이 곧 교회입니다. А если вы спасенные собираетесь вместе, то место, где вы собираетесь, это собрание, есть церковь. 세 번째는요. 구원받은 성도가 있는 그 현장이 교회다. А третье, места действия, на которых находятся верующие, есть церковь. 자, 나를 따라하세요. 구원받은 성도가 있는 현장이 교회다. Давайте провозгласим: место действия верующих – это церковь. 네 번째 따라하십시오. 구원받은 성도들이 모여 예비하는 것이 교회다. А четвертое, вместе провозгласим: место, где собираются верующие, преподносят богослужение – это церковь. 왜 이곳이 교회냐면 이 건물 때문에 교회가 아니에요. 건물에 십자가 달았다고 교회가 아니에요. 그건 예배당이에요. 예배당. 예배 드리는 당이라는 얘기예요. 장소. 예배당은 건물을 말하는 거고 교회는 그 안에 있는 성도들을 말하는 겁니다. А почему говорится, что место, где собираются верующие, преподносят богослужение? Если висит крест, это еще не значит, что это церковь. Это всего лишь место для проведения богослужения. Поэтому вот место, где именно собираются спасенные верующие, вот это и есть церковь. 그 Не само здание. 예배당은 불나면 뭐 소멸될 수도 있고 홍수 나면 떠나갈 수도 있어요. 예배당은 그럴 수 있습니다. 그러나 교회는 그럴 수 있는 게 아니에요. А вот
церковное помещение, здание, если что-то произойдет, оно может разрушиться там или потопом может смыть. Но церковь к этому не относится. 자, 마지막으로 따라하시죠. 구원받은 성도가 가는 천국이 교회다. И последнее, давайте провозгласим Божие Царство, куда пойдут верующие, есть церковь. 그러니까 교회 개념을 여러분이 이해를 잘해야 됩니다. 교회를 자꾸 건물적으로만 이해하면은 큰 착각을 하는 거예요. Поэтому вы должны понимать истинное значение, смысл слова «церковь». Многие думают, что это всего лишь вот здание церковное, да, что вот это есть церковь. Но это неправильно, потому что люди заблуждаются. 그러니까 영어로도 좀 다릅니다. 영어로도. Даже вот если вы говорить будете на английском, это тоже другое значение будет иметь. 성정 중 5길 27, 그 주소에 있는 그 건물을 말할 때는 처치라고 하는 겁니다. Например, если говорят адрес, да, какой-то, то это говорится не об самой церкви, а об местонахождении вот этого церковного здания. 근데 구원받은 성도들의 모임을 가리킬 때는 에클레시아라고 합니다. А поэтому собрание верующих людей – это экклесия. 그러니까 처치보다 중요한 것은 에클레시아예요. Это не сама церковь имеет важное значение, а это собрание, экклесия. 여러분, 그 에클레시아는요, 작은 교회가 있을 수 없고 큰 교회가 따로 있는 게 아니고요, 부족한 교회가 있는 게 아니고 구원받은 하나님의 자녀는 다 완벽한 교회예요. А экклесия, это говорится, что не большая церковь или не маленькая, или ну, что-то в ней есть или что-то нет. Это вообще не относится к церкви. 자, 그래서 말씀을 맺습니다. 결론을 여러분이 좀 기억하시기 바랍니다. А заключение я желаю, чтобы вы запомнили. 위기 속에 있는 교회를 회복해야 돼요. Нужно восстановить церкви, которые находятся в кризисе. 이게 전 세계 재앙을 막는 가장 빠른 지름길입니다. Потому что это есть самый быстрый путь, чтобы восстановить. 첫 번째는요, 무조건 모든 교회는 복음이라는 반석 위에 세워져야 돼요. Поэтому первое – это церковь, которая поставлена на камне. 베드로가 고백했어요. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Петр исповедовал: «Ты Христос, Сын Бога Живого». 오직 예수가 그리스도임을 고백하고 하나님의 독생자이신 그 예수가 그리스도라고 고백하는 그 믿음을 갖는 이들이 반석 위에 있는 교회가 되는 거예요. Только те люди, которые верят в Иисуса Христа, которые являются камнем, вот они являются церковью, поставленной на камне. 그래서 저희들이 어디 가서 뭐 해외 나가서 복음을 전하든 뭐 하든 언제나 주제는 예수는 그리스도라고 하는 것을 전하는 겁니다. Потом, когда мы едем за границу или в другое место, когда благовествуем или что-то другое делаем, мы должны провозглашать только Иисуса Христа. 가보면요, 교회가요, 막 뛰어난 교회 있고 능력 있는 교회 있고 어떤 교회는 막 문화성이 대단히 앞서가는 교회도 있어요. 그러나 그게 교회는 아닙니다. 그건 예술의 전당 가면 더 잘하는 사람들이 있으니까 그게 아니고 예수가 그리스도라는 복음의 비밀이 정확히 이해됐는가, 그 반석에 있는가, 이게 가장 중요한 거예요. Вот бывает, когда едешь куда-то, там такие большие, огромные церкви, они имеют такую силу, они преуспевают во всех культурных каких-то отношениях. Но не это самое важное. Самое важное, чтобы на этом месте, в этих церквях провозглашалось то, что Иисус есть Христос. 두 번째는 뭐냐면요, 이 교회를 위한 헌신이 곧 그리스도를 위한 헌신이다. А второе важное, то, что когда мы проявляем самоотверженность ради церковь, это есть самоотверженность ради Христа. 사도행전 9장 4절에 보면 이런 말씀이 있습니다. Деяния 4:9. 그 사울이 다메섹에 있는 기독교인들을 핍박하러 갈 때 그때 부활의 주님이 나타나서 사울에게 이렇게 얘기해요. Вот когда Савл шел гнать христиан в Дамаск, тогда что было сказано? 사울아 사울아 네가 어찌하여 나를 박해하느냐, 이렇게 나와요. Савл, что ты гонишь меня? 자, 무슨 얘기냐면요, 이 사울은 자기는 지금 뭐 다른 뜻이 아니에요. 다메섹에 있는 기독교인들, 다메섹에 있는 교회를 핍박하러 가는 겁니다. 그런데 부활의 주님은 뭐냐면
왜 나를 핍박하느냐라고 말했어요. 교회와 그리스도는 동일체라는 거예요. Вот когда Савл шел в Дамаск для того, чтобы гнать, притеснять верующих и церковь, тогда Господь сказал, что ты гонишь меня? Это значит, что верующие, Христос, церковь, это одно и то же. 여러분이 그리스도를 사랑하고 싶습니까? Сейчас вы говорите о Христе, 그렇다면 교회를 사랑하시기 바랍니다. тогда я желаю, чтобы вы возлюбили церковь. 그리스도를 위해서 헌신하고 싶습니까? Хотите проявлять самоотверженность ради Христа? 교회를 위해서 헌신하십시오. Тогда я желаю, чтобы вы проявляли самоотверженность ради церкви. 교회와 그리스도는 동일체입니다. Церковь и Христос это одно. 자, 그래서 사도 바울은 골로새서 1장 24절 27절에서 이렇게 말을 하는 거예요. Апостол Павел Колоссянам 1:24-27 сказал: 나의 남은 인생이 교회 때문에 고난을 당한다면 이건 영광스러운 것이고 자랑스러운 것이다. Он говорит, что я буду только радоваться тому, чтобы моя жизнь была преподнесена в то время, когда церковь сталкивается со страданиями. 자, 세 번째는 어떤 경우에도 교회를 떠나지 말아야 됩니다. И третье, что бы ни произошло, никогда не уходите из церкви. 모든 축복의 근원지는 성전입니다. Потому что источник всех благословений есть только в храме. 에스겔서에 보니까 성전 미문에서 나오는 그 물이 가는 곳곳마다 병든 자와 더 죽은 것을 다 치유하고 회복시킨다라고 나오고 있어요. Если прочитать книгу Иезекииль, там говорится о том, что вода, которая вытекает из храма, восстанавливает все, исцеляет и больных, и все, что есть. 성전 미문에서 나오는 하나님의 말씀이 닿는 곳마다 다 회복되고 치유된다는 거예요. То что это означает? Означает, что вот эта вода – это слово. Это значит, что слово, исходящее из храма, попадает в места, и все эти места исцеляются, восстанавливаются. 그래서 어떤 경우에도 성도는 교회를 떠나면 안 돼요. Поэтому, что бы ни произошло верующим, нельзя уходить из церкви. 가정을 든든히 지키고 싶습니까? 그러면 교회의 축복을 누리길 바랍니다. А вы хотите, чтобы ваша семья была крепкой? Тогда я желаю, чтобы вы никогда не отступали, не 현장을 уходили 살리고 из церкви. 싶습니까? 교회의 축복을 누리시길 바랍니다. А если вы хотите спасти церковь, наслаждайтесь благословениями церкви. 이 축복 속에 날마다 승리하는 우리 예수한교회 성도님들 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю всех верующих в церкви Иезуан, чтобы вы каждый день побеждали в этом благословении. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 또 하나님의 교회에 대한 깊은 이해와 그 축복을 알게 하시니 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что через сегодняшнее послание Ты дал нам понять глубокий смысл церкви. 전 세계에 덮친 이 어둠이 곧 벗겨지고 회복될 수 있도록 교회의 축복 속에 저희들이 더욱 들어가도록 인도하여 주옵소서. Ты веди нас, направляй нас, чтобы мы могли освободиться от тьмы, которая покрыла весь мир, чтобы мы могли войти в благословение церкви. 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. Молись именем Господа Иисуса Христа. Аминь.